Здравствуйте, вы на канале Координационного совета и смотрите свежий выпуск новостей Белорусского демократического движения с самыми важными и актуальными новостями. При посещении Смолевичского района, помимо поучительных лекций для чиновников о надоях молока, диктатор рассказал свое видение геополитической обстановки в мире и положении Беларуси в нем. Меняется ситуация, где-то, наверное, нам на пользу, а где-то вряд ли. Если туда договорятся Путин и Трамп вернутся все эти иностранные компании, вначале американские, а потом и другие европейские, конкурировать на нашем рынке будет непросто. Чем грозит возвращение западных компаний в РФ для Лукашенко и белорусской экономики, мы спросили у лидера коалиции большинства Координационного совета Павла Латушко. Лукашенко придется прогнуться. Он высказал недовольство переговорами, которые состоялись между Россией и Соединенными Штатами Америки. В результате этих переговоров Америка планирует, по крайней мере так говорится в паблике, отменить санкции, введенные на Российскую Федерацию. Лукашенко также боится, что санкции может отменить Европейский Союз. Произойдет это или нет, мы не знаем, но вместе с тем прогноз для Лукашенко неутешительный. Это значительно увеличит конкуренцию для белорусских товаров, продаваемых на российском рынке. И если санкции не будут сняты с режима Лукашенко, и у Лукашенко будут проблемы и далее с поставками белорусских товаров на российский рынок, ему придется пойти на серьезные уступки, в том числе и во внутренней политике. Лукашенко придется прогнуться, и этого он боится. В прошлых выпусках мы рассказывали о том, что делегат Сергей Кидышко вышел из состава фракции «Блок Воля» и стал делегатом внефракционным. Мы узнали от Сергея некоторые подробности работы и выхода из состава фракции. Перші конфлікти в нашій групі почалися після вибору секретаріату, на якому ми виставляли свою кандидатуру. Але ж був обраний Іван Крацов, але ж чайці волі знайшли порушення в виборчому процесі. Знайшов господар Клачко, який сам після був активно супроти того, як це порушення оголосить. Ті чайці волі, які не мали мандата, але ж хотіли донести до громадськості, що було порушення, не мали ніяким чином можливості впливати на ситуацію. Ще раз повторюся, активно був господар Кабанов, господар Клачко активно були супроти. За цей час я увійшов в комісію по адукації, але ж накладені обмежування такі неголосні, вельми замінали мені, і я бачу, що ніяким чином не можу повпливати на вектор волі. Я згодно з процедурами вийшов со складу волі, протягнуть самостоятельную политическую деятельность. Также делегат дал интервью Еврорадио, где рассказал о своих противоречиях с лидером фракции Александром Кабановым. Они склались от самого початку стосунки з некоторими чільцями волі. Наприклад, чим вам не доходив Кабанов? Так ось з Кабановым ми не склали стосунки. Я зрозумів, що чоловік не зовсім досвідчений у національних справах, він не розуміє некоторі моменти. На это мы получили ответ от Александра. Начнем с конфликта, так называемого конфликта с Курейчиком. Сергею очень не понравилось, что он проиграл на Еврорадио, опять же, дебаты с Курейчиком. И он обвинил в этом почему-то Блок Воля. Мне было предложено, чтобы я как-то там разнес Курейчика на канале. Я сказал ему, что не надо путать мои то, что ты не редактор канала. Это вызвало просто какое-то негодование, шквал критики в мой адрес. Конфликт из-за Кравцова. Тут и конфликта как такового не было. В блоке проголосовали, что нет, мы не будем этот вопрос дальше поднимать. Мнение Кидышко разошлось, это ему тоже не понравилось. Далее началось просто хамское поведение. То есть обвинения, голосовые сообщения какие-то непонятные, обвинения во всех тяжких. А последнее обвинение, которое прозвучало в мой адрес, это было то, что я лоббирую интересы какой-то украинской фундации. И эти обвинения строились на чем? На том, что Сергей написал, что за фундация, кто такие, что такие. И я ему не ответил. А я не могу ничего на это ответить, потому что я не знаю. И я не обязан вообще кому-то что-то отвечать, потому что это была не моя инициатива. Вы помните всю эту фундацию, Татьяна Мартынова предложила какую-то фундацию украинскую. Я даже в это не лез, не разбирался. Польша готовится к новым правилам приема беженцев. Сейм одобрил закон, который вводит временные территориальные ограничения на подачу заявлений о международной защите. Если проще, польские власти смогут приостанавливать прием прошений о статусе беженца на определенных участках границы. Сначала на 60 дней, а затем продлевать это ограничение еще на 60 при необходимости. Новые нормы также расширяют основания для лишения уже
полученного статуса беженца. Теперь его могут отобрать не только у тех, кто представляет угрозу национальной безопасности, но и у лиц, осужденных за особо тяжкие преступления. Даже если польское правительство введет временные ограничения, граждане Беларуси все равно смогут подавать заявление на убежище. Правда, есть важное исключение. Если белорус пересек границу с применением насилия или во взаимодействии с группой лиц, его заявление рассматриваться не будет. Эти изменения еще не вступили в силу, для их реализации нужно решение Совета министров. Беларуская мова – гэта не проста словы, гэта душа народа. Менавіта так лічыць Павел Латушка, які звярнуўся з вітальным словам да фіналістаў 4-го міжнароднага дэкламатарскага конкурсу да Дня роднай мовы ў Беластоку. У сваёй прамове ён адзначыў: мова – гэта народны скарб, які перадаецца з пакалення ў пакаленне. І гэта перадача залежыць толькі ад нас. А мова – гэта таксама і душа чалавека. А калі ў чалавека няма душы, ён перастае быць человеком. Конкурс, арганізаваны фондам Тутака і Цэнтрам беларускай культуры ў Беластоку, сабраў тых, хто імкнецца захаваць і папулярызаваць беларускую мову. Павел Латушка падкрэсліў, што мова – гэта не толькі сродак камунікацыі, але і найважнейшы элемент нацыянальнай самасвядомасці. І нават калі рэжым Лукашэнкі спрабуе загнаць беларускую мову ў падполле, яна працягвае жыць дзякуючы тым, хто яе шануе, вывучае і развівае. Лаўрэаты конкурсу атрымалі у падарунак цішоткі з нацыянальным арнаментам. Юрыст і праваабаронца Олег Мацкевіч да Дня роднай мовы падрыхтаваў артыкул, які быў апублікаваны на сайце праваабарончага цэнтра «Вясна». Артыкул пра тое, як беларускія чыноўнікі адзначаюць гэтую дату. Штогод 21 лютага ў Беларусі праходзіць свята ўсеагульнай любові да роднай мовы. Ну, так яго афіцыйна называюць, а на самой справе гэта чарговае мерапрыемства для справаздачнасці, дзе чыноўнікі раз на год разыгрываюць спектакль адданасці беларускай мове. Дастаюць складовак фанерную літару ў нескладовую, вывешваюць на сцэне, зачытваюць некалькі урачыстых прамоў, і вось ужо можна з чыстым сумленнем ставіць галачку ў справаздачы. А мова – галоўнае своечасова яе уславіць. Як сказаў адзін чыноўнік, цитата: «Белорусский язык – это то, что принадлежит нам, белорусам, и мы не позволим его использовать как какой-то символ оппозиции, как какую-то разменную монету». Якая нечаканая шчырасць, бо так беларуская мова сапраўды належыць беларусам. Толькі вось карыстаюцца ёю ў паўсядзённым жыцці пераважна тыя, хто для ўлады апазіцыя. Не дзеля галачкі, не адзін дзень на год, а кожны дзень, бо гэта іх мова, іх культура, іх Беларусь. Сябры, наша барацьба за свабоду і справядлівасць для кожнага беларуса працягваецца. Дзякуем вам за вашу падтрымку. Мы чакаем ад вас лайкі, падпіску і каментары. Жыве Беларусь!